Всем привет! С вами Алла. Сегодня мы посмотрим общий расклад «Какая женщина ищет встречи с вами?». Итак, перед вами две колоды. Выбирайте свой вариант. Эта колода будет первый вариант. Эта колода будет второй вариант. Если вам сложно выбрать, посмотрите два варианта. Итак, смотрим первый вариант. Какая женщина ищет встречи с вами? Вот она вышла, королева чаш. Королева чаш, как правило, может отыгрываться как светловолосая женщина. Может быть естественный цвет волос, может быть перекрашенный. Светлый цвет глаз, невысокого роста. И по гороскопу это скорпионы, рыбы, раки. Как правило, это женщины очень такие миловидные, симпатичные, очень привлекательные для мужчин. И, как правило, они пользуются спросом у мужчин. То есть они интересны, скажем так, мужчинам. Ух ты! Смотрите, аркан императрица. Если говорить про хорошее, то аркан императрица и звезда могут отыграться как то, что женщина, действительно очень то ли красива, то ли очень симпатична. Тут, как говорится, на вкус и цвет. Здесь женщина может занимать какую-то очень хорошую должность, у нее может быть своя профессия, она может хорошо зарабатывать, скажем, нормальное количество денег. То есть в хорошем смысле императрица отыгрывается как самодостаточная женщина. Но так как расклад общий, то, конечно же, у кого-то отыграется и в худшем варианте. В худшем варианте аркан императрицы, аркан звезда – это очень высокомерная, такая, знаете, с ярко выраженной гордыней женщина, которая может считать, что ей все должны. Может быть ощущение, что вот только ты мне дай, а я просто красивая. Вот в худшем варианте у кого-то может отыграться именно так. Какие у тебя чувства к мужчине? Вы знаете, женщина здесь немножко побаивается мужчину. У кого-то здесь отыграется, что эта женщина уходила от мужчины. Здесь могла быть измена. И она побаивается мужчину, потому что понимает, что она была не права. И здесь, видимо, про то, что мужчина то ли не простил измену и закрыл дверь категорически, то ли может отыграться, что, может быть, и простил измену, но очень агрессивно себя мужчина ведет, потому что не может простить измену. И женщина, с одной стороны, здесь действительно отыгрывается четверка жезлов. Это про то, что женщина хочет вернуть мужчину. Женщина хочет вернуть эти отношения. Женщина хочет здесь помириться. Но здесь отыгрывается, во-первых, страх. Как мужчина себя будет вести, сможет ли она с ним дальше жить. И плюс здесь еще страх мести. Не будет ли мужчина потом ей мстить?
Поэтому вот это вот основные мысли, которые у женщины в первом варианте на сейчас. Так, мысли понятны, а чувства? В чувствах здесь какая-то грусть. Грусть, я бы даже сказала, некая тоска. Здесь человек про то, что, видимо, вот только тогда, когда вы расстались, видимо, она поняла, что игра закончена. А до этого ты думала, что это будет дальше продолжаться? Да, до этого здесь женщина либо думала, что вы это не узнаете, либо, может быть, вы прощали уже измену. 1 раз или 2 раза. И женщина вот как-то здесь как привыкла к тому, что, ну, как бы, типа, это как норма. Знаете, ребят, здесь еще есть про то, что вы тут друг другу, в принципе, могли мстить. Тут мужчина мог мстить женщине и тоже заводить отношения с другой. И она могла тоже мстить. То есть тут расклад общий, поэтому у кого-то отыграется, что женщина просто изменила, ну, потому что вот изменила. А у кого-то отыграется, что она назло изменила, как бы отомстить мужчине. Может быть, тут мужчина первый изменил, и она ему в отместку изменила. Зашла в какие-то другие отношения. Так тоже здесь может быть. Тут все уже будет индивидуально. Но хоть она изменила просто так, потому что так захотела, или потому что в отместку мужчине, суть тут все равно такая, что она хочет эти отношения вернуть. Ну, возвращать их или не возвращать, тут, конечно, уже каждый думаете сам. Помним о том, что это общий расклад, это не личное гадание. Поэтому, если это ваша ситуация, общий расклад с вами резонирует, у вас действительно есть такая проблема, и вы не можете понять, как ее разрешить, обращайтесь ко мне за личным гаданием, и уже на личном раскладе я разберу конкретно вашу женщину и конкретно вашу жизненную ситуацию. Мои контакты на экране. Пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram. Так, а мы идем дальше и смотрим второй вариант. Подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. Ставьте лайки, пишите комментарии, у кого что срезонировало. И мы смотрим второй вариант. Так, двоечки молчат, не общаются. Тут тоже королева чаш. Здесь женщина ушла. Могла уехать на работу, может быть, даже в другую страну. Или переехать с вашего района, если вы где-то жили поблизости. Или уехать в другой город. Ну, в общем, как-то она тут от вас уехала. Здесь женщина поставила себе за цель максимально потерять с вами связь. Здесь как в пословице: с глаз долой и сердца вон. Здесь женщина от чего-то сбежала. Так,
Давайте-ка мы спросим, от чего ты сбежала? От боли. От какой боли ты сбежала? Так, женщина здесь вас, мужчину, считала абьюзером. Она здесь могла вам говорить в лицо, либо про себя думать, потому что расклад общий, у всех вас разные женщины. Кто-то может сказать в лицо, кто-то не может. Но однозначно здесь женщина думала, что мужчина здесь манипулятор, мужчина здесь давящий, такой чересчур авторитарный. Женщина здесь считала, что ей с ним очень тяжело, вот как будто она задыхалась с ним в отношениях. Может быть, вы были очень заботливым мужчиной и чересчур заботились о ней, а она эту заботу воспринимала как навязчивость, как подавление. Понимаете, ведь все люди разные. Например, какая-то женщина, она любит, когда ей звонят несколько раз в день. Для нее это проявление внимания, что вот ты обо мне помнишь. А какая-то женщина будет раздражаться на вас, говорит, зачем ты мне вызваниваешь столько раз в день, ты мне мешаешь, ты меня отвлекаешь. Какой-то женщине, например, нравится, когда мужчина ей дает советы, она что-то у него спрашивает, там, о чем-то с ним говорит, там, подскажи мне то, или вот в этой ситуации подскажи. И есть мужчины, которые любят давать советы, и для них это как забота. Но, судя по женщине из второго варианта, здесь женщина, которая не любит советы, не любит, когда ей много уделяют внимания, пишут, звонят. Вот ее это все может раздражать. Здесь женщина такая одиночка. То есть, например, она может уехать утром на работу. Для нее абсолютно нормально не созваниваться с вами в течение всего дня. И это не значит, что она вас не любит. Ну вот она такая. Вот это ее, скажем, темперамент, это ее характер. Вот она любит находиться сама в себе. Есть люди, которые интроверты, есть люди, которые экстраверты. Интроверт – это тот, который не любит много общения. А экстраверт, наоборот, это человек, которому постоянно подавай общение, переписки, созвоны. Так вот, женщина из второго варианта, она устала от вашей любви. Она устала от вашего внимания, от вашего контроля, от вашей заботы. Вот как будто мужчины из второго варианта здесь очень много. И знаете, ей как бы хочется сказать, да отстань ты от меня, я уже устала от тебя, мне тебя слишком много. Вы знаете, ребят, второй вариант здесь тоже не хочет расставаться. Здесь просто женщина хочет достучаться до мужчины, что дай мне больше личного пространства. Не нависай надо мной. Тебя слишком много.
Здесь как будто женщина говорит, я задыхаюсь от тебя, поэтому мне нужно иногда от тебя куда-то сбегать. Ну, вот такой вот здесь темперамент. Это называется флегматик. Флегматик, который не любит много общения, который еще и интроверт. То есть человек любит находиться наедине с собой. Ему не нужно постоянно сливаться со своим партнером, со своими детьми, с близкими. Ну, такой человек, знаете, сам по себе. Поэтому, если вы, конечно, экстраверт, или если вы холерик, или если вы сангвиник, то, конечно, вам будет тяжело с этой женщиной. Поэтому, в принципе, здесь эти отношения можно восстановить, но очень аккуратно, потому что если вы будете передавливать, она не вернется в эти отношения. Тут нужно очень аккуратно, как по тонкому льду, ее возвращать, если вы ее, конечно, любите и хотите вернуть. Вот так, двоечки, вот такой был ваш вариант. Кто себя узнал, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Помним, что это общий расклад для 1000 людей. Если вам нужна помощь, подсказки, таро гадания, консультации, помощь психолога, обращайтесь ко мне, пишите мне по номеру, который указан на экране. Звонки я не принимаю, только переписка. Потом пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram.